Перелетные птицы весной. Ах, как хорошо в лесу. Пахнет весной. Снег тает. Появляются первые насекомые. И, наконец, я слышу трели, чириканье и пение птиц. Ведь птицы, которые осенью улетели в теплые края, возвращаются на родину. Они радуются теплу и солнышку. Одними из первых прилетают грачи. Обычно это происходит в марте. В старину говорили: увидел грача, весну встречай. Грач – крупная черная с фиолетовым отливом птица. Он похож на черную ворону, но клюв у него светлее, и кожа вокруг клюва лишена оперения. В длину грач может быть до 50 сантиметров. Грачи обычно живут большими колониями, по несколько десятков гнезд на одном дереве. Свои гнезда грачи строят из веточек, комочков глины, мха, сухой травы. Со своими сородичами грачи общаются, громко каркая. Следом за грачами прилетают скворцы. В народе существовала такая примета: видишь скворца, знать, весна у крыльца. Скворец небольшая, но очень красивая птица. Его черные перья отливают металлическим красноватым, фиолетовым, зеленоватым блеском. Да еще кое-где разбросаны белые пятнышки. Каждый знает, что скворцы – полезные птицы. Они ходят по земле, опустив голову, разыскивают еду. Своими длинными клювами хватают жуков, долгоносиков, гусениц и других насекомых. К прилету скворцов люди делают для них домики – скворечники. Но скворцы могут селиться и в дуплах деревьев, в пустотах хозяйственных построек. Хороша весенняя песня скворца. Каких только звуков не услышишь в его песне. Скворцы умеют подражать голосам многих птиц и животных. В пении скворца можно услышать звонкую трель соловья, кряканье дикой утки, кваканье лягушек. А однажды я слышал, как скворец мяукает, словно кошка. В старину на Руси считали, что птицы на своих крыльях приносят весну. Существовал обычай в марте лепить из теста и печь птичек-жаворонков. Их прикрепляли к длинным палкам, дети выбегали с ними на пригорки и пели русские народные песни-заклички. «Жаворонки, прилетите, студеную зиму унесите, теплую весну принесите, зима нам надоела, весь хлеб у нас поела». Жаворонок – это птица чуть больше воробья. Перышки у жаворонка серовато-коричневые, с темными полосками и пятнышками, а животик светлый. На головке небольшой хохолок, а хвостик окаймляют белые перья. Такая окраска делает жаворонка незаметным среди пучков травы, стебельков растений. Ведь свои гнезда жаворонки строят прямо на земле, среди травы. Прилетают жаворонки в конце марта, начале апреля, когда начинает сходить снег. Еще не зазеленели поля, а жаворонки в синем небе уже трепещут крылышками и радостно поют. Их песенка похожа то на трель, то на звон колокольчиков. В апреле прилетает и еще одна небольшая птичка – трясогузка. Почему трясогузка получила такое странное название? Бегая по земле, она постоянно трясет своей гуской с длинным хвостиком. Гуска – это задняя часть туловища у птиц. Существует народная примета – трясогузка лед хвостом разбивает. Ведь эти непоседливые птички прилетают тогда, когда начинает ломаться лед на реках. Оттого и называют трясогузку ледоломкой.
Песня у трясогузок мелодичная, но простенькая. Трясогузки то негромко щебечут, то тихо попискивают, то звонко чирикают. А вот это ярко окрашенная птичка – зяблик. Макушка у него сизо-голубая, а грудка светло-красная. Но почему зяблика назвали зябликом? Может быть, потому что он мерзнет, то есть зябнет? Вовсе нет. Просто улетает зяблик поздней осенью, а прилетает ранней весной, когда на улице еще очень холодно, зябко. Зяблики ничего не боятся. Они могут искать еду прямо под ногами человека. А когда поют свои чудесные песни, ничего и никого вокруг не замечают. Существует русская примета, что жаворонок поет к теплу, а зяблик к морозу. В апреле прилетают и дрозды. Свои гнезда дрозды обычно вьют на небольших елях или на кустах можжевельника, а иногда даже на земле, в кучах хвороста. Там самочка откладывает от 3 до 6 ярко-голубых с редкими темными крапинками яиц. Певчие дрозды считаются замечательными певцами. Их пение напоминает трели соловья. В апреле прилетают и другие перелетные птицы – коршуны, лебеди, гуси, утки, цапли, журавли, маленькие пеночки. А вот в мае из теплых стран прилетают ласточки, соловьи, иволги, стрижи, мухоловки. С давних пор в народе особое отношение к ласточке. С ней связано много поверий. В народе говорят: ранняя ласточка к счастливому году. Счастливым считается дом, где есть гнездо ласточки. Городские белогрудые ласточки лепят свои гнездышки под карнизами каменных и деревянных домов. Ласточки-касатки гнездятся под крышами деревенских сараев и домов. Ласточки-береговушки в норках, которые они выкапывают своими острыми коготками в крутых склонах речного берега. Почти всю жизнь ласточки проводят в полете. Очень редко опускаются на землю, ведь их короткие лапки не приспособлены к ходьбе по земле. У ласточки удлиненное тельце, узкие длинные крылья и длинный раздвоенный хвост. Щебет ласточки трудно услышать в городе. Голос у нее не громкий, а время от времени щебет сменяется потрескиванием. А вот соловья по праву называют одним из лучших певцов. Глядя на эту маленькую неприметную птичку, трудно поверить, что из такого хрупкого тельца извлекаются такие чудесные звуки. Мал соловей, да голос велик. Соловей очень стройная, изящная птичка, окрашенная в однообразные рыжевато-бурые тона. У него довольно высокие лапки и грациозная фигурка. У соловья очень большие, темные, почти черные глаза. А вот эта птица чуть больше скворца. Посмотрите, какое яркое желтое оперение, а крылья и хвост черные. Да еще и от клюва к глазам идет черная полосочка, а клюв красноватый. Это самец иволги. А вот самочка иволги выглядит скромнее. Ее перышки не ярко-желтые, а зеленоватые. Иволги – замечательные певцы. Их пение напоминает звуки флейты.
Но порой обеспокоенная чем-то иволга издает неприятные звуки, напоминающие мяуканье кошки. Позже всех прилетают стрижи. Стрижей можно увидеть почти во всех уголках Земли, кроме Антарктиды до нескольких островов. Эти птички очень похожи на ласточек, иногда их даже и путают. Но отличить стрижа от ласточки довольно просто. У ласточек грудка белая, а у стрижей только белое пятнышко под клювом. Крылья у стрижа длиннее и уже, чем у ласточки, а вот хвост шире и короче. Стриж – чемпион среди всех птиц по скорости полета. Он может развивать скорость до 170 км в час. А вот на земле эти несравненные летуны с трудом переваливаются на коротких лапках, помогая себе концами крыльев. Стрижи носятся над домами с громкими пронзительными криками. Они как будто сообщают всем, что пришла теплая летняя погода. Да, какие все-таки чудесные существа, птицы! Рассказывать о них можно очень долго. Однако мне пора отправляться в лесную чащу, наводить там порядок.